Привет, ребята! Я в Черногории, и я нашел такой классный колодец цистерна. Здесь такой классный реверб, или даже дилей. Прям хочется что-то спеть. Все, что было на правду, голос острый и падкий, все, что было с нами по факту, ты разбиваешь не по асфальту, но внутри и это больнее. Хотим хотя бы в нейтралку, выходим на градус, и он не падал. Походу, все опять по обратной. Вау! Надо с собой взять микрофон было и все это дело засэмплить. Ну ладно, на связи, ребята. Надеюсь, вы уже послушали песню «Луна». И peace out, everybody.